Да. А ты что умеешь? А что тут уметь-то? Умеешь как включить? Мне Ильгиз постоянно спрашивает, а как включить? Всем привет! Вот с такого ракурса я начинаю свое видео. Вот с такого ракурса. Купание внука называется. Купание внука. Мы на отдыхе, на речке, на летке. Речка мелкая. Тимош, встань-ка на ноги. Семилетний ребенок. Семилетнему ребенку по колено. Вот такое у нас купание. Детское. Речка обмелела на полметра. В прошлом году до пояса было. В этом году до колена. Поняли, что он сказал? Но она теплая. Конечно, 2 месяца такой жары стоит. А это купается мой сынок. Папа моего внука. Вот так мы как поросятки здесь. Вон там наш лагерь. Мы давненько, конечно, приехали. Поставили палатки и отдыхаем. Мы ничего не делаем, мы только едим, купаемся, едим и купаемся, и все. Ой, надо как-то мне быть хоть сколько-то в воде. Мы, правда, не первый раз уже в воде. Уже третий раз. Речка движется и не движется. Поплавок. Папа тебя зовет. Иди сюда. Папа тебя зовет. Он все равно идет сюда. Кстати, у нас Тимофей очень любит камеру, но мало получается его поснимать. Мало. Речка еще у нас судоходная. Корабли плывут. Да. Корабли плывут по судоходной реке. Вот кому хорошо и весело. Титаники. Титаники. Сколько? Вот наш бивак. Господин, мой господин. Наши машины. Мы еще с охраной. Мы с охраной. Спи. Он пошел посмотреть, враг или не враг пришел. Чавкать или не чавкать. Ой, чудо. Ой, чудо, ты чудное. Ты такое чудное чудо.
Да. Да зачем мне камеру листнуть? Теперь ничего не видно. Ну что, все, накупался? Есть. Ну дай ему кусочек туда. Выпросил, скажи, стоял, просил. Смотрите на природе, как мы питаемся. Черешня магазинская, крыжовник садовый и какие-то чипсовые. Чего тут? Крахмал. Прессованный крахмал, Крахмал. огурчики, помидорчики с теплицы. Да, да. Но не со своей. Пицца с испеченной невесткой. Купленной невесткой. Салат, сделанный сыном. По старинному японскому. Да, и пиво сами сварили. Вообще мы молодцы, да. Да, вообще. Как отдыхается? Прекрасно. Как хорошо, когда ничего не надо делать, да? Как хорошо. Давай, шо. Дома все равно что-то надо чем-то заниматься. Даже не то, что надо, а необходимо. Просто необходимо. Вон счастье. Такой смешной. Мелкий, а что делать? Лео. Лео звать, ой. Леонардо. Себе постельку делает. Вот так улегся. Вот так хорошо. Тигр. Ага, семья где-то там она купается, далеко не видно. С Тимофеем ходим по очереди купаться. Он бы вообще у нас из воды не выходит. У нас график. График купания Тимофея. Сейчас Тимофей с мамой. Папа пошел на выручку. Палатку хотела показать, потом думаю, у нас же не постелено. Ну да, надо же. У нас же еще ничего не сделано. Но я так просто открою. У нас вот большая палатка с 2 спальнями. Вот эта спальня, моя спальня. И такая же спальня у Ильгиза. Вот это лежат у нас 2 спальника. Ильгиз еще, кстати, тебе надо уже надуть матрас-то. Вот мы туда заглянем. Вот какое хорошее, чистенькое, красивенькое пространство там. Большое-большое, там 2 человека запросто спят. Это вообще 4-местное считается. По 2 человека в каждой спальне. Вот. 2 спальника. Я себе в этот раз не буду матрас надувать. Не хочу. Не хочу. У меня вот так здесь пока. Все постельное. Я буду просто на одеяле на стареньком спать. В спальнике и на подушечке. И все. А у молодой семьи отдельные апартаменты. У них вот так. Здесь тамбур, а там спальное место. Ой, далеко. Лучше меня снимай. Здесь близко. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на ветру. В общем, нам ничего не светит. Как упоительный России вечера. Любовь, Раз шампанское, наш блогер ничего не снимает, закаты, будем снимать мы. перелодки. Да? Вместо блогера. Лето красное, забавы и прогулки. Как упоительны в России вечера. Пускай все сон, пускай любовь игра. Все, дальше не помню. Слова не мой конек. Ну, где-то. У нас 2-й день отдыха.
Ничего я не снимала в первый день и во второй точно так же. Просто отдыхаем. Это мы готовим обед. Макароны с сосисками. Макароны готовы. Купаты еще. Еще купаты. Здесь же? Ну, пожарили здесь же. Здесь же. Собакин? Он какой у нас Собакин? А, ой, самый главный член семьи, да, ой, самый главный, да. Тебя снять? Как вам отдыхается? Нормально. Хорошо? Отдыхать не работать. Да. Он хорошо посиживает. Отдыхать всегда здорово. Пошел, искупался. У нас такой здесь бардак. Кажется, но так-то все вымыто, все убрано. Будто бы. Так, кофе попили вроде. Да, ребятеныш купается. Мы наотдыхались. Наше место вот уже караулят, ждут, когда мы уйдем. Градусов, посмотрите, 34. Невозможно сегодня находиться. Даже вода не спасает, вода горячая. Поэтому домой, домой, домой. Помашите маме ручкой. Я вчера не снимала, конечно, но мы как раз ехали по покосу. Все сено лежало в волках. Прошли сутки, и все сено уже в тюках. Так быстро. Мы отдыхали, купались, а колхозники работали. Молодцы. Красиво. Как же много у нас красоты в России, да? Любой уголочек красив. Я хоть не снимала наш отдых, хоть тут поснимать. На отдыхе надо Отдыхать от всего. да, а не работать. Мы, кстати, так и ехали. Говорю, ой, похоже, я камеру в руки не буду брать. Какой там камеру? Мне охота с детьми поговорить, пообщаться. Так редко совпадает. Сейчас выезжать куда-то, отдыхать с ними. Ой, красота, поля. Деревенька. Маленькая. Ну, вот сколько проезжаем, пусть там есть старые-престарые дома, но они какие-то живучие. Вон подпертые палками. Но они живут. Тут живут. До районного центра, наверное, километров 20, наверное, да? До Слободского сколько отсюда? Ну да, километров 20, наверное. Вот вроде бы казалось, что где-то там затерявшаяся деревенька. Ничего, через 20 километров по асфальтированной дороге выйдет районный центр. Через 30 километров будет областной центр. Можно в таких деревушках жить. Кто любит уединение. Раз в неделю съездил в районный центр, закупился. Хотя у них тут тоже мы заходили, магазинчик сейчас вот проехали, малюсенький совсем. Но все есть. Все есть. Все можно редко, когда и колбаса, и мясо, и молоко, и мороженое, и все, и бытовая продукция, все есть. Вот, кстати, мы отдыхали. Ильгиз, старший сын, а в магазине у нас сейчас работает младший сын и женщина, которая сейчас в декретном. Вот ее просим периодически, в выходные нас меняет, если куда-то нам надо съездить, молодец. А вторая женщина, которая работает 5 дней. 5 дней, суббота, воскресенье отдыхает. Но нам тоже в субботу, воскресенье когда-то хочется. Вот просим уже ту женщину, которая в декретном. Всяко разно крутимся. Крутимся всяко разно.
тоже еще одна деревенька. Деревня. Тут и старенькие дома, и новые дома строят. И старые переделывают на новые. И что-то в запустении есть. Магазинчики вот такие в каждой деревушке. И не по одному магазинчику. Вот такие. Товары повседневного спроса. Все там есть. По-старому сельпо. Да, сельпо. Вот церквушка вот у них красивая. Тут кедры даже есть. Мы сюда за шишки собирали. Орехи грызли. Сейчас 2-3 дня отдохнем и снова поедем на отдых. Да, Лиз? Че это? Правда, жара стоит прямо. Жара. Рыбалка, наверное, правда не получится. Люди пишут, что в жару не клюет рыба. А просто ехать... Нет, уже, конечно, отдыхать в палатках, это уже... Ну, иногда можно. Один раз можно. Но я не спала вообще. Кто-то говорил, что при больной спине надо спать на досках. Какие там доски? На земле стоит палатка. В этой палатке набросано и одеяло ватное, и 5 покрывал. И мне жестко. И мне твердо, я не спала. Куда бы ни перевернулась, мне везде плохо. Мне везде больно, мне везде давит. Я люблю спать, кстати, на спине дома. Очень долго могу лежать на спине с телефоном или играть, или что-то смотреть. На твердом. А на твердой поверхности я нисколько не могу. Я прямо каждым своим позвонком чувствую эту твердую землю. Поэтому надо возить с собой матрас. Нет, не надувной, я надувном. На надувном тоже мне плохо. И мне перевернуться на нем сложно. Он туда-сюда ходуном ходит. Короче... Аскону надо возить. Да, Аскону. Короче, сидеть дома надо, а не ныть. Все равно поеду. Буду ныть, будет мне плохо, спать не буду. И все равно поеду. Все равно вот сейчас как классно. Мы через сутки приедем домой. И как хорошо-то будет дома. Красота. Самое плохое из поездок — это разбирать вещи по местам. Всегда стирки много. Сразу все надо простернуть. Даже то, что и не одевал, и не пользовался, но оно все валялось, болталось. Все равно надо простернуть. Все остальные вещи разобрать. Едем по Слободскому. Мы в этом году Слободской посещаем очень часто. Уже 4 раза съездили в разные места.
Все, закончился наш поход. О, тут вот наш прудик тоже возле дома совсем, 500 метров. А мы сюда совсем не ездим. Хотя мы раньше здесь отдыхали очень-очень часто. Это возле дома. Это тут вот. Сейчас мы к дому повернем. Конечно, я вам ничего не показала. И не хотелось показать. Не хотелось мне камеру в руки брать. Полностью отдыхали. Но мне рыбалка ближе. Я люблю ездить на рыбалку. Пусть мы там ничего не ловим, но все равно. Сам факт, что мы едем на рыбалку. Вот когда-то было заброшенное место совсем недавно. Через год все уже. Вот такая же была заброшенная. Тоже старая база какая-то. Здесь раз какой-то тут предприниматель сделал себе фабрику диванов. Все стало красиво, все обихожено. Вот забор еще плохонький. И там уже помимо того нового стоит. Вот наша улица, Луговая называется. Мы подъезжаем к своему дому с другой стороны. Вот эта дорога, которую мы отсыпали за свои собственные деньги. Несколько домов сложились. Но Ольга говорит, все равно лучше, чем вообще-то ничего. Вот наш дом. Вот он. Наш любимый дом. Миша на работе. Кошки должны быть дома и нас встречать. Все, всем пока-пока и до новых встреч.